городок над широкой рекой, пояском, мостом перетянутой. Городок стоит небольшой, летописцем не раз помянутый. Знаю, в этом городке человечья жизнь настоящая, словно лодочка на реке, к цели ведомой уходящая. Полосатые столбы у гаупвахты, где солдатики под пронзительный вой трубы маршируют совсем лунатики. На базаре всякий люд, мужики, цыгане, прохожие, покупают и продают, проповедуют слово Божие. В крепко слаженных домах ждут хозяйки белые скромные в самаркандских цветных платках, а глаза все такие темные. Губернаторский дворец пышет светом в часы вечерние, предводители в жеребец удивления всей губернии. А весной идут, таясь, на кладбище девушки с милыми, шепчут, ластясь, мой яхонт-князь, и целуются над могилами. Крест над церковью взнесен, символ власти ясной отеческой, и гудит малиновый звон речи мудрою человеческой.